Здравствуйте. Я вот хочу разжечь огонь в камине, костер. И часто очень представляю, как этим занимались древние. Когда они научились добывать огонь, как они разжигали. Благо у нас есть много литературы, бумаги, которые пишут очень много, что нам обещают, мы можем разжигать. Почему я этим костром занимаюсь дома? Потому что костер дает тепло. Древние, когда делали костер, они готовили там еду, грелись возле костра. Мы то же самое, у нас весна уже, вот-вот уже весна, на морозы нас не отпускают, холодно в доме. Ну, не так, чтобы холодно, но тепло, но я имею в виду, что я костром экономлю газ. За газ приходится платить много. Двухэтажный дом, кирпичный, отопить много уходит денежек. И вот мне вот этот вот камин, он помогает сохранить мне деньги, которые я плачу за газ. Вот наш костер уже разгорелся. Мы буквально 2-3 минуты подождали, он разгорелся. Можете мне на слово поверить, очень тепло от него. Вот. Почему я хочу вам рассказать за костер? Экономия моя по газу. Мы имеем автомобили все. То же самое можем экономить на бензине, газе, дизеле. Вот. Потому что когда придумали двигатели внутреннего сгорания, тогда начинали даже спирта, не будем говорить за паровые машины, а вот двигатель внутреннего сгорания. Тогда они на спирту ездили, бензины были всякие, начинающие, там все они дешевые были, нормально, но они были качественные. Вот. Сейчас экономит. Значит, бензин, дизель, газ. Газ-то не могу сказать точно, а дизель, дистопливо, оно идет с парафином. Бензин пишут, как в газетах нам обещают, а вон мы сжигаем там их обещания. Бензин пишут 95 или 92, а оно не соответствует этому. Там замеряют приборами, там получается ниже октанового числа написано на заправках. Вот как я экономлю вот этим костром, топливом, газ. Так я предлагаю вам на своих автомобилях экономить дизель, газ, бензин продуктом Envirotabs компании Greenfood Global. Вот такие пачечки, 28 таблеточек. Они рассчитаны на тонну 400 литров. Одна упаковочка. Если кто заинтересовался экономией, кто мечтает экономии получать, обращайтесь ко мне в личке, там в конце этого фильма будет координаты мои, телефон, скайп, одноклассники. Или кто вам даст вот это видео, обращайтесь к нему, он вам расскажет, как пользоваться вот этим продуктом. Рекомендую, очень хороший продукт. Экономия, плюс можете сэкономить на ремонте двигателя. Не так портится двигатель, масло сохраняется. Дольше можно, реже надо менять масло. Вот продукт, пожалуйста, пользуйтесь.